Надо сжечь его. Служба безопасности потом сделать это же. То есть, если мы сейчас спалим костер вечером, Они просто шевелятся и сделают такой же. Прикинь, то сколько им надо служба будет деревьев. безопасности будет не заниматься фестивалем, а рублением деревьев. В ближайшие полдня, да? Ну это так. Нас это одно из устраивает? вариантов. Тебя это устраивает? Да. Ты же никому не скажешь? Нет. Ну, пойдем осмотрим. Сделка. Пойдем осмотрим место. Вот, в принципе, мы подошли к этому месту, где костер. Предполагается, это прощальный костюм. Да. Вот, но единственное, у нас возникла проблема, то, что там поселились белки, целая куча. Но Вова сказал, Мы Что с не- ними договоримся. что они убегут, все эти белки, поэтому как бы совесть у нас будет чиста. Итак, вы можете посмотреть на эту заготовку для костра в предпоследний раз. Последний раз вы его увидите, когда он будет гореть. Охрана! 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 Давай с той стороны. Охрана! Куда вы ходите? Вас мешает А ну-ка нам страшилки, пожалуйста. Да ёб твою мать! Кто приглашал охрану? Крупным планом. Сначала новая камера подъехала. Давай. Что сегодня было? На самом деле нам Вот еще заплатили. один предотвращена попытка террористического. На самом деле нам заплатили, чтобы мы его не совершили. А сейчас он меня соблазняет на фишку. Он держит меня вот в обнимочках. Он говорит, ну дай мне фишку, ну дай мне фишку. Сказал, что дашь. Конечно, дам. И не то, что ты подумал. Ребенка не обидел. Я рад, что собралось столько много людей, которые жаждут найти клад. Мы еще верим в сказки. Романтики. Наивные. Люди, которые спрятали клад, поручили мне быть вашим проводником. И они дали мне несколько указаний. Чтобы найти клад, нам нужно найти карту. Они дали несколько загадок. Если мы отгадаем загадки, мы найдем с вами карту. Первое задание, первую загадку, которую мне дали. То, что могло сгореть, но не сгорело. Кто может взять на себя ответственность повести нас к тому месту, где то, что могло сгореть, не сгорело? Ведите нас! Это, по-моему, тут один кусочек только. Да, и смотри, должно, наверное, быть много. Разверни другой стороной. Нужна эта карта или настоящая? Читайте вслух карту. Читайте слова. Ищите еще, девочки, это все разводы. То, что пойдет, поможет
найти остальные куски карты. Называется белая на колесах. Даны 4 цифры. Вот я только не помню в каком порядке. То ли 5014 или 4015. Побежали мы, девочки. А то вдруг Это металл. А кто-нибудь видел на территории лагеря уголь? А вот там. Котельня. Возле котельни. Бежать надо, а не показывать пальцем. Давай карта. Давай нету. Вот. Яма. Пляж. Бригантина, клад. Вот, смотрите, клад, стрелочка сюда. Ой, это бригантина, это море. Море. Пляж, пляж. Клад это стрелка. На первом куске было. На первом куске был первый кусок. Первый кусок. Где первый кусок, ребята? Влад находится на первом куске. Как это на первом? Первый кусок где? Ну где, ребята, где первый кусок? Кричать! В картах люди не могут разобраться. Помогите им. Кто рисовал эти карты? Нет, еще. Здесь была служба опасность. Костерам не дали сжечь. Но один кусок карты они утащили все-таки, подменив его ложно. Теперь у нас только 2 куска. У нас есть 2 варианта. Или мы ищем службу опас и выбиваем из них кусок карты, где клад. Но у них нет 2 предыдущих кусков. Они тоже не могут найти клад без этих 2 кусков. Или мы идем искать по 2 кускам. Народ растерянный. Первый круг. Решайте, я ваш проводник. Куда вы скажете, туда я вас и поведу. Время идет, принимайте решение. А теперь скажите, кто хочет прийти к броду по дороге? Красиво? А что короче? Мы возьмем этот клад. По-любому, по-любому. Будем ходить. А где же собака? Очень интересует. Победа за нами! Клад возле Ленина, вот увидите. Помяните мои слова. Мы уверены. Интуицией чувствую, возле Ленина, где-то близко. А книжку уже проверили. Книжку надо. Шерлок Холмс говорит, хочешь спрячешь вещь, на самом обидном месте спрячь. Это какое надо место найти, чтобы там... Это на какое-то маленькое место, которое примечательное. Его же надо разрыть. А мне кажется, никто его не зарывал. Мне вообще нравится ход мыслей Днепропетровска и Донецка. Да, мы далеко не уходим. Нет, Мы здесь уже через на памятник Ленина не залезем. Ну, Мы на Бригантину чуть не залезли. это не, не мы. я, в принципе, на это, на типа слазила, я посмотрела там на книжку. Это опасное дело. А мы там были, там нету. Где, помещение? А, помещение вы нашли? Да. Мы там нашли вот за первым корпусом. Где еще Ленин один? Девочки, где можно спрятать так, чтобы мы каждый день мимо этого проходили, что нам так примекалилось, что мы даже не замечаем. Так сказали. Клад где-то здесь, люди добрые. Это мы стоим тут. В радиусе 30 метров. Вот я чую. Еще один. Вся той часть от клада моя, если это окажется правдой. Сейчас, мы первые об этом догадались. Мы давно тут стоим. Я это уже знал с самого начала, я чувствую. Я еще в начале тут стоял, да? Нет, я пошел сигареты выкупать. Вот эта девушка замерзала, ни слова не сказала. Те, кто получил фишечки, спускайтесь. Кто не получил, сейчас еще.